Корпус Acer E310 изготовлен из пластика. Пластик на тыльной панели, пластик каркас, пластик на боковых. Пангонка между собой элементов корпуса, как видим, достаточно и достаточно неплохая. Но вот нажатие в руке. Пластик скрипит. Быть может для кого-то это не есть проблемным, но некоторую категорию, скажем так, пользователей все же вряд ли оставить равнодушными. Для сравнения, если мы говорим о сравнении с конкурентами, то тот же Optimus One, либо же GT540 от LG, они не скрипят. В этом я могу быть уверен точно, поскольку и первое, и второе устройство уже не единожды становилось гостем нашей тестовой лаборатории. Передняя панель, как видим, полностью покрывается пластиком. Пластик глянцевый, тактильно, очень моркой. Протирать дисплей, а точнее покрытие придется довольно часто. Впрочем, вряд ли эта процедура может быть обременительной, поскольку даже несколько раз протереть панель при помощи специальной салфетки этого вполне будет достаточно. Под дисплеем, как видим, находится, находится небольшая панель кнопок, отвечающих за вызов и управление контекстным меню. Сверху расположена эмблема Acer, а также прорезь коммуникационного динамика. Вот здесь, вот, к сожалению, довольно таки скрытно справа от динамика коммуникации расположен датчик, который сигнализирует о некоторых скажем так, событиях со смартфоном, например, пропущенном входящем звонке, либо же полученном сообщении смс э, и прочее. Боковый, на боковых панелях, как видим, управляющих элементов совсем немного. Это кнопка регулирования громкости звука, а также клавиша запуска приложения встроенная камера. Поскольку смартфон не является мультимедийным, стоит отметить, что как приятным своеобразным бонусом на, тыльной, э, на верхнем торце производитель реализовал 3,5 мм разъем для подключения традиционных наушников. Здесь же находится кнопка включения выключения подсветки устройства, а также клавиша включения-выключения э, питания смартфона. На нижней панели все достаточно, на нижнем торце все достаточно просто. Микро-USB порт для подключения уже упомянутого кабеля синхронизации с USB портом компьютера или ноутбука, а также небольшой разъемчик, за которым прячется встроенный микрофон. Тыльная панель, как видим, пролетела в себе Разъем, ну, небольшое отверстие для глазка кам... 5-мегапиксельной камеры а также отверстие поменьше для вывода динамика громкой связи. Что бы еще хотелось отметить, это тот факт, что, конечно же, крышка аккумуляторного блока является съемной, и здесь производитель пошел по стопам той же компании Samsung или либо же компании LG, которые, создавая аналогичное устройство, создавали их с разными съемными панелями. То есть таким образом в Acer получилось сделать данный смартфон в пяти вариациях помимо вот как видим синего цвета корпуса устройство доступно еще в черном розовом серебристом зеленом и других что, что еще поговорим крышка аккумуляторного блока в принципе на панель крепится довольно просто по времени это секунды две, максимум три. А вот снять поначалу довольно трудно. Вот как видим, здесь расположены две, два таких зазорчика, справа и слева, которые, собственно, и должны, по идее, помогать снять крышку аккумуляторного блока. На практике уже все достаточно несложно, как бы. Но первое время ощутимо Приходится прикладывать усилия. Мало того, довольно часто, когда снимается крыш одна сторона, другая остается на своем месте. Словом, к такому креплению пользователю придется некоторое время привыкать. Как видим, под крышечкой находится съемный аккумулятор, модель которого BAT-310, емкость. 1300 миллиампер Емкость не эталонная, поскольку тот же GT540, GT либо же Optimus One, обладает емкостью аккумуляторов 1500 мА. Ну и не могу не напомнить, что цена устройств на 50-80 долларов меньше, нежели цена Acer E310. Здесь, как видим, выводы все, выводы антенки, GPS, а также слот для карты памяти. Штатной комплектации предусмотрено предусмотрен накопитель объемом 2 гигабайта а максимальный же накопитель для того чтобы система Acer E310 могла его распознать это 32 гигабайта стандарт microSD либо же либо же microSD что еще интересного? Вот так ведь оно закрывает сокрышечка. Как видим, дело секунды 2-3. В завершении хотелось бы отметить, что на рынке устройство доступно в ценовой категории до 2000 гривен. Некоторые магазины прода предлагают до 2200. Устройство продается в различных, в различных световых корпусах, а также доступно уже с предустановленной операционной системой Android 2.3. В следующем видеоролике мы остановимся на оболочке Acer E310, а также на строении меню насколько удобна оболочка, а также насколько практично меню с точки зрения управления и перехода. Об этом все мы будем в следующее видео.